случилось? Почему я не еду? Помогите! Все сломалось? Помогите! Сожми там все! Господи! Иисусе! Сделай так, чтобы я никого не описала! Слышь там, хватит фоткать ее дырку! Умоляю, не надо! Нет! Нет! Лучшая подруга спешит на помощь! Простите, я пыталась, уйдите! Не парься, дева, я тебя спасу! Не знала, что вам нравится золотой дождь. Я вам устрою. Получай